Ой, это у нас кухонька. Какой нахер кухонька? Это комнатка. А на комнатке балкончик. Вот он, такой же, как около кухоньки. Красивый. Бежим, бежим. Сейчас такой вам потолочек покажу. Смотрите. А ну-ка. Это натяжной потолок. Это не гипсокартоновый, это треснувшийся постоянно потолок. Это натяжной потолок, второй уровень из натяжного потолка. И вот так вот. А вот он сам муравейник. Бежим, бежим, по ламинатику. Куда? На балкон в другую комнату. Ай, блин, не пробегу мимо. Видите, подмигивает немножко мне. И вот как будто вы на бал пришли с ней. Вы расписываетесь, одеваете ей кольцо и вот так вот ваш